Травка зеленеет, солнышко блестит. Ладно, сейчас посмотрим. Стихи выучили? Вообще-то у нас театральная студия, а не литературный кружок. Вот и покажете, что умеете. Ребята, я задавал вам на дом задание. Выучить любое стихотворение на выбор. Тема «Весна». Мы завтра обязательно должны участвовать в литературном конкурсе. От этого зависит репутация школы и Николая Федоровича. А ваша репутация? От вас! Ребята, собрались, давайте! Кто? Ну, вперед! Травка зеленеет, солнышко блестит, ласточка с весною. Василий, давай, вперед, ты первый. А чё я-то? Так надо! Надкушу я яблоко. Пропадет и пусть. Снова депресняк пришел, снова в сердце грусть. Да, интересный у тебя речевой аппарат. Ага. Блин, всегда он ловит. Кинищу! Стоп! Неплохая попытка, Василий. Больше отсюда никто не сбежит. И вообще, что за стихи ты читаешь? Где Пушкин? Где Тютчев? Где Фет? Некрасов, наконец? Где Муравьев? Муравьев! Чё? Ничего, читай. Весна, актуальное что-нибудь. Ну, вы сами этого захотели. Весна! Текут снеговики, порхают радостные пташки, детишки бегают легки и наступают на какашки. Ага, странно, что ты какашками не кидаешься. Я могу. Потом. А что, актуально, весна, за собачками никто не убирает. Вообще ты прав. Ребят, ну хоть немного лирики, ну хоть кто-нибудь. Можно я? Нужно, вперед, на тебя одна надежда. Весна пришла, чуть скрипнув дверью, я вышла утром на крыльцо. В лучах кричащего рассвета я подскользнулась, и лицо, касаясь гладкого бетона, стремительно спустилось вниз. Мороз с утра был, лед, ступеньки, природы радостный каприз. Это про любовь! Да, да, это про любовь! Все. Это провал. Мы не сможем завтра выступить. Что, Сигизмунд, не получается? О, Николай Федорович, ребята не хотят заниматься поэзией. Видимо, тема неинтересная. Нет, Сигизмунд, по-моему, это у тебя ничего не получается. А тема... Тема самая интересная. Все начинается... С любви. Твердят, вначале было слово, а я провозглашаю снова, все начинается с любви. Все начинается с любви. И озарение, и работа, глаза цветов, глаза ребенка. Все начинается с любви. Все начинается с любви. С любви. Я это точно знаю, все, даже ненависть, родная и вечная сестра любви. Все начинается с любви. Мечта и страх, вино и порох, трагедия, тоска и подвиг. Все начинается с любви. Весна шепнет тебе, живи, и ты от этого качнешься, и выпрямишься, и начнешься. Все начинается с любви. Ура! Да.
Мы тоже так хотим. Ну что, ребят, выступим завтра? Да! Блин! Всегда он ловит! Было? Да! Мороз с утра был! Чуть скрипнув дверью, Давай с самого начала. Весна! И вечная сестра любви. Вот так читаешь текст всегда, и начинают падать стулья. Все начинается с любви. Шумы какие-то сзади. Стоп.